Ночь, улица, фонарь, аптека, бессмысленный и тусклый свет. Живи еще хоть четверть века, все будет так, исхода нет. Умрешь, начнешь опять сначала, и повторится все, как в старе. Ночь, ледяная рябь канала, аптека, улица, фонарь. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной, и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую. Не прочите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, не упоминаете ни днем, ни ночью в суе, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами. Аллилуйя! Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите. За мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наши негулянье под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами. Не отрекаются, любя, ведь жизнь кончается не завтра. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. А ты придешь, когда темно, когда в стекло ударит вьюга, когда припомнишь, как давно не согревали мы друг друга. И так захочешь теплоты, не полюбившейся когда-то, что переждать не сможешь ты трех человек у автомата. И будет, как назло, ползти трамвай, метро, не знаю, что там, и вьюга заметет пути на дальних подступах к воротам. А в доме будет грусть и тишь, хрип счетчика и шорох книжки, когда ты в двери постучишь, вбежав наверх без передышки. За это можно все отдать. И до того я в это верю, что трудно мне тебя не ждать весь день, не отходя от двери. Спустилась ночь с небес огромной звездной шалью, загадочной и неземной печалью, молчание извечное храня. Пришла, не спрашиваясь, и ни с кем не споря с собой, закрыв и радости, и горе, в небытие исчезнувшего дня. Щедра, так запросто дарила вдохновение и самое счастливое мгновение, и как награда безмятежный сон. Благословляла на безумство страсти, соединяла на беду или на счастье сердца, что вечно бьются в унисон.
и звезды за собой увлекая прозрачной становясь, умчалась прочь. К дню новому, дорогу уступая, спасибо, как же ты прекрасна, ночь.